السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в настоящее время в мире воцарился раздор и хаос. Этот хаос в мире создается с одной стороны якобы во имя религии, а с другой стороны мировые державы создают хаос, чтобы одержать верх над другими. Соперничество между бедными и богатыми также создает этот хаос. Кроме того, политические партии также создают этот хаос, чтобы сохранить свою власть. В домах ссоры и беспокойство возникают по причине незначительных вещей. Где-то смуты и раздоры возникают по причине несоблюдения прав друг друга. Где-то такие раздоры возникают по причине возвышения своей нации. В других местах раздоры возникают по причине требования своих прав незаконным путем. Одним словом, сегодня весь мир охвачен раздором, смутой и хаосом. От этого не может спастись ни богатый, ни бедный, ни развитая страна и ни развивающаяся страна. Человек, живущий в развитую эпоху, считает себя просвещенным и разумным. Но в действительности он находится в глубине мрака. Он движется к пропасти гибели, забыв своего истинного Бога и принимая за Бога этот мир. Поистине, он уже на краю этой пропасти. В таких обстоятельствах мы можем понять, что весь немусульманский мир погружен в прелести этого мира, поскольку их религия претерпела порчу. Их религия не является совершенной, и поэтому
они не могут найти выхода из этого положения. И также вызывает удивление, что в то время, как у мусульман есть своя совершенная религия, неискаженная и полная книга, и Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, ниспослал имама времени, который разрешил те разногласия между богословами, которые они создали в толковании религии и священного Корана, но большая часть мусульман вместо того, чтобы выслушать ниспосланного Богом человека и принять от него те вещи, которые разрешают их разногласия и раздоры, последовали за богословами, которые и создают эти смуты и раздоры. И по причине следования за ними они не могут принять человека, ниспосланного Богом. Всевышний Аллах показал пути удаления смуты и создания любви и братства между собой, пути понимания и признания Всевышнего Аллаха, однако мусульмане пока еще не готовы обратить на это внимание. Именно по этой причине весь мусульманский мир охвачен смутой и раздором. Их религиозные и мирские лидеры, их наставники ведут их во мрак, и даже жители одной страны жаждут крови друг друга. Используя это ради своих корыстных интересов, немусульманские державы обеспечивают их оружием и военным снаряжением, чтобы мусульмане воевали между собой. Данные обстоятельства призывают тех, кто принял имама Махди, к вознесению мольбы за мусульман. Вместе с этим мы должны улучшить свое практическое состояние. Кроме того, мы должны соответствовать тому духовному состоянию, которое желал для нас Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Если мы не создадим в себе такое состояние, то вполне возможно, что мы окажемся среди тех, кто охвачен смутой и раздором. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, постоянно, снова и снова наставлял нас о том, каким должно быть наше состояние после принесения нами обета верности. Он разъяснил нам, какие пути мы должны избирать для этого. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из его писаний, относящиеся к этой теме. Не думайте, что вы слышали и читали об этом много раз. Ведь нередко человек забывает то, что он слышал и читал. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, говорил об этих вещах постоянно и в разных обстоятельствах. Он вновь и вновь повторял это на разных собраниях и мероприятиях. Отсюда становится ясным,
насколько он переживал за свою общину. Он беспокоился о том, чтобы мы не забывали своей истинной цели, чтобы порча не создалась в нас после принесения нами обета верности и чтобы мы вновь не оказались во мраке. В этой связи Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: «Нашей общине следует обязательно избрать богобоязненность в то время, когда повсюду воцарился мрак, пренебрежение и заблуждение. Люди пребывают в таком состоянии, что не чтут повеления Всевышнего Аллаха. Они не обращают внимания к тому, чтобы выполнять права человека и права завещания. Они полностью погрузились в этот мир и мирские дела. Они оставляют религиозные дела, если видят даже малейший ущерб своим мирским делам. Они не выполняют своих обязанностей перед Всевышним Аллахом. Они относятся друг к другу с корыстными намерениями. Они абсолютно бессильны перед страстями своей души. Теперь Всевышний Аллах сделал их бессильными, и поэтому они не осмеливаются совершить грех. Тем не менее, когда их слабость будет удалена, и они обретут возможность совершить грех, они тут же совершат его. Если вы начнете эти поиски повсюду, вам станет ясно, что истинная богобоязненность исчезла, а истинной веры не осталось. Однако Всевышний Аллах не желает уничтожения семени истинной богобоязненности и веры. Когда Он видит, что одно из растений вскоре погибнет, Он сажает другое. Мы обладаем священным Кораном, который не подвержен никаким изменениям, как об этом изрекает Всевышний Аллах. Воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину мы хранители его. Также мы имеем множество хадисов и других благословений. Однако в сердцах не осталось веры, и исчезли практические деяния. Поэтому Всевышний Аллах ниспослал меня ради возрождения этих вещей. Когда Всевышний Аллах увидел пустую площадь, Его божественность не пожелала оставить эту площадь пустой. Она не пожелала, чтобы люди остались на ней. Поэтому Всевышний Аллах для противостояния этому пожелал создать новый народ. Мы проповедуем ради того, чтобы у людей возникла богобоязненная жизнь. Если мы принесли истинный обет верности,
Мы должны войти в число духовно живых людей, иначе все это бесполезно. Нельзя создать новый народ лишь на словах. Напротив, ради этого необходимо практическое преобразование и богобоязненность. Только лишь после этого мы сможем создать новый народ, то есть тот народ, который поймет истинность ислама и будет стремиться к довольству Всевышнего Аллаха. Только в этом случае мы станем исполняющими свой обет верности. Что же является сутью ислама? Ислам – это состояние, когда человек полностью находится под влиянием Всевышнего Аллаха. Суть его в совершенном и истинном в повиновении Всевышнему Аллаху. Мусульманином является тот, кто полностью предает себя Всевышнему Аллаху, и при этом он не тешит себя никакой надеждой. О, нет! Кто всецело подчинит себя Аллаху, будучи благодетельным? То есть, мусульманином является тот, кто ради довольства Всевышнего Аллаха всецело посвящает себя Ему. Целью его верований и деяний является только довольство Всевышнего Аллаха. Совершая все благородные деяния, он не испытывает трудностей. Напротив, совершая эти благие деяния, он испытывает наслаждение и комфорт. Это наслаждение превращает все его трудности в удобство. Настоящий мусульманин любит Всевышнего Аллаха, он кладет свою голову на порог Всевышнего Аллаха с верой в то, что он является его любимым Создателем и Благодетелем. Сообщается, что он ничего не получит за свои благие деяния, поскольку не существует рая, ада, наслаждений и удобств. Тем не менее, он не может оставить любовь Всевышнего Аллаха и благие деяния, ибо он не поклоняется и не подчиняется Всевышнему Аллаху из-за страха и надежды. Но он считает своей сущностью ту вещь, которая была создана ради признания Всевышнего Аллаха, Его любви и Его подчинения. Кроме этого, у него нет никакой цели. Поэтому он видит перед собой лицо своего истинного возлюбленного, используя ради этой цели дарованные ему способности. При этом он не надеется на обретение ада или рая. Рассказывая о своей любви ко Всевышнему Аллаху, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Я говорю, что если кто-то убедит меня в том, что по причине подчинения и любви Всевышнего Аллаха будет дано страшное наказание, я говорю, поклявшись Всевышним Аллахом, моя природа такова, что она примет это наказание с радостью и страстью. Несмотря на то, что я обрету наказание за то, что подчинился Всевышнему Аллаху, моя природа никогда не позволит мне сделать шаг в сторону ослушания Всевышнего Аллаха.
Она считает это ослушание совокупностью тысячи бедствий и смертей. Это подобно объявлению царя о радостной награде матери, которая не станет кормить своего ребенка. Ни одна мать не согласится погубить своего ребенка из-за такой корыстной награды. Также и истинный мусульманин считает гибелью ослушание Всевышнего Аллаха, даже если ему обещают роскошную жизнь и удобства взамен этого. Одним словом, необходимо быть истинным мусульманином и обретать такую природу, которая любит и подчиняется Всевышнему Аллаху, не обращая внимания на получение награды. Однако эта любовь и подчинение Всевышнему Аллаху должна быть естественной частью его природы. Только в этом случае эта любовь способна создать для него рай. Этот рай есть истинный рай. Ни один человек не может войти в этот рай, пока не выберет этот путь. Поэтому я наставляю тех, кто имеет со мной связь, войти в рай посредством этого пути, ибо это и есть истинный путь рая. Одним словом, в этом и состояло его желание и надежда относительно нашей связи с Богом и любви к Нему. Разъясняя об абсолютном подчинении повелениям Всевышнего Аллаха и угождении Ему, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, говорил, что это нелегкое дело. Он говорил, что это такое дело, ради которого необходимо прилагать все свои силы. Он задал вопрос: разве легко подчиняться? И в этой связи Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: разве подчинение является легким делом? Опозорит это движение тот, кто не подчиняется совершенным образом. У Бога не одно повеление, их много. Как и рай имеет множество дверей, так и ад имеет множество дверей. Кто-то входит в рай через одну дверь, а кто-то через другую дверь. Не должно быть так, чтобы вы закрыли одну дверь ада, а вторую дверь оставили открытой. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: помните, никто не войдет в общину только лишь по причине записи его имени, пока он не преобразует себя. Вы должны любить друг друга. Вы не должны нарушать права друг друга. Станьте безумными на его пути, чтобы он оказал вам свою милость. Все находится в его власти. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, ясными словами рассказал о том, что для того, чтобы снискать довольство Всевышнего Аллаха, необходимо обладать абсолютной верой и поступать согласно ней. Он привел следующий пример. От произнесения слова «сладкий» рот не станет сладким, пока вы не испробуете сладость. Точно так же бесполезно говорить о любви к Богу и единобожию, если это не сопровождается практическими действиями. Этот аспект будет использован на практике тогда, когда, отбросив от себя бремя подчинения этому миру, вы отдадите предпочтение религии. Если наша община желает радовать Бога, то она должна отдать предпочтение религии. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, предупреждая относительно этого, изрек:
Вы будете лжецами, если у вас не будет преданности и искренности. Если у вас нет преданности, вы погибнете прежде ваших противников. Невозможно обмануть Всевышнего Аллаха, поэтому необходимо, чтобы вы создали в себе искренность и преданность. Разъясняя, каким образом отдать предпочтение религии перед этим миром и как это делали сподвижники, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: в мире существует два вида людей. Первыми являются те, кто принимает ислам и затем погружается в дела своего бизнеса и торговли. Сатана одерживает над ними победу. Я не имел в виду то, что вам не следует заниматься торговлей. Сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже занимались торговлей. Однако они всегда предпочитали религию этому миру. Они приняли ислам и обрели его истинные знания, которые наполнили их сердца убежденностью. По этой причине они никогда не испытывали колебаний при нападках сатаны в любой сфере. Никакой аспект не мог удержать их от высказывания и проявления истины. Этим я имею в виду то, что сатана одерживает победу и охватывает тех людей, которые становятся рабами этого мира и поклоняются этому миру. Ко второму типу людей относятся те, кто беспокоится о развитии религии. Эта группа называется группой Всевышнего Аллаха. Они обретают победу над сатаной и его войском. Посредством торговли увеличивается имущество. Поэтому Всевышний Аллах назвал торговлей поиск знаний и желание развивать религию. Всевышний Аллах изрекает: «Указать ли мне вам на сделку, которая спасет вас от кары мучительной? Поэтому я предупреждаю вас именно этими словами Всевышнего Аллаха: указать ли мне вам на сделку, которая спасет вас от кары мучительной?» Я больше надеюсь на тех, кто обладает страстью в развитии религии. Я опасаюсь, что сатана может одержать победу над теми, кто меньше всего проявляет эту страсть. Поэтому никогда не следует проявлять лень. Если что-то непонятно, следует спросить, чтобы увеличились ваши познания. Задавать вопросы не запрещается. Следует спрашивать, почему нельзя совершать тот или иной поступок. Необходимо спрашивать, чтобы развивать знания. Тот, кто желает увеличения своего знания, должен читать священный Коран с размышлением. Необходимо спрашивать, если он не понимает. Он должен спрашивать об этом других, чтобы и другие обрели пользу от этого. Священный Коран является океаном религиозных знаний. В его глубинах находится множество драгоценного жемчуга. Однажды, обращая внимание общины к богобоязненности, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек:
Мы были ниспосланы по причине опустошения поля богобоязненности. Вы должны быть богобоязненными, а не поднимать меч. Не следует поднимать меч ради того, чтобы рубить головы, как это делают сегодня некоторые экстремистские группировки, якобы во имя ислама. Для того, чтобы распространять религию, необходимо проповедовать. В первую очередь, создайте в себе богобоязненность, а все остальное постепенно приложится. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: это не дозволяется. Если вы изберете богобоязненность, то весь мир будет с вами. Поэтому создайте в себе богобоязненность. Не имеют никакой связи с богобоязненностью те, кто пьет вино, или те, главной частью религии которых является вино. Эти люди ведут войну с добродетелью. Будет считаться огромным успехом, если Всевышний Аллах дарует благочестие нашей общине и одарит ее возможностью вести войну против порочности, а также, если она обретет развитие в богобоязненности и чистоте. Не следует воевать при помощи меча. В первую очередь, необходимо вести войну со своим нафсом, темной стороной своей души, побуждающей ко злу, чтобы создать в себе богобоязненность. Во-вторых, необходимо доносить благую весть до других людей. Таким образом, другие не будут гневаться на вас. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: кроме этого, нет ни одной влиятельной вещи. Изучайте все религии мира, и вы убедитесь в том, что богобоязненность отсутствует в основе всех остальных религий. Они приняли за Бога величие мира, и истинный Бог скрылся от них. Он был оскорблен ими. Однако сейчас Всевышний Аллах пожелал быть принятым и пожелал, чтобы мир узнал о нем. Те люди, которые приняли этот мир за Бога, не будут считаться теми, кто уповает на Бога. Одним словом, каждому из нас необходимо сделать самоанализ. Не отдаем ли мы предпочтение этому миру вместо того, чтобы выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом? Если мы хотим выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом, мы должны отдать предпочтение религии перед этим миром. Мы должны отклонить от себя все мирские цели. Одним словом, мы должны сделать самоанализ, отдаем ли мы предпочтение религии или погрузились в этот мир. Развиваемся ли мы в богобоязненности или деградируем? Обращая наше внимание на улучшение духовности, создание связи с Богом и увеличение знаний, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрек: отношение между муршидом и мюридом необходимо понимать как отношение между учителем и учеником. Как ученик обретает пользу от своего учителя, так же и мюрид обретает пользу от муршида. Однако, если ученик имеет связь со своим учителем и при этом не получает развития в своем знании, то он не обретет никакой пользы от своего учителя. Таковым является состояние мюрида. Одним словом, создав связь с этой вереницей, вы должны увеличивать свои знания и познания.
Искатель истины не должен останавливаться на одном месте, иначе сатана поведет его в другую сторону. Если верующий не будет проявлять усердие в своем развитии, он обязательно упадет. Он станет подобным стоячей воде, в которой со временем возникает дурной запах. Обязанностью каждого счастливого человека является постоянный поиск религиозных знаний. Не было ни одного человека, который был бы совершеннее посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Тем не менее, и ему было дано наставление вознесения мольбы: «О, владыка мой, приумножь меня в знании». Если это так, то кто может опираться на свои знания и познания, останавливаясь и не развиваясь дальше? Чем больше человек развивается в своем знании и познании, тем больше он будет понимать, что не знает многих вещей. Некоторые вещи, на первый взгляд, считаются им бесполезными. Это подобно ребенку, который видит чертежи Эвклида и считает их абсурдными. Однако в итоге именно в этих аспектах он видит истину. Поэтому очень важно с изменением своего статуса развивать свои знания. Вы приняли эту вереницу, оставив многие абсурдные вещи. Вы не обретете никакой пользы от этого, и ваши убеждения и способности познания не получат развития, если вы не обретете совершенных знаний и познаний об этом. Если у вас возникнут сомнения относительно незначительных вещей, существует опасность, что в итоге вы упадете. Если мы не станем обретать знания, то наш обет верности и то, что мы являемся урожденными мусульманами Ахмади, будет бесполезным. Есть много тех, кто совершил вероотступничество по причине отсутствия знаний. Либо есть те, у кого возникают возражения. Также будет бесполезно принимать Ахмадият только по той причине, что ваши родственники являются мусульманами Ахмади. Если они станут обретать знания, то их сомнения и возражения удалятся. Их стопы не поскользнутся, и они не окажутся атакованными сатаной. Одним словом, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, обратил наше внимание к тому, чтобы мы размышляли над священным Кораном. Кроме этого, мы должны изучать его книги и увеличивать свои религиозные знания. Мы также должны стараться укреплять свою связь с институтом халифата. Для того, чтобы укрепить свою связь с институтом халифата, Всевышний Аллах одарил нас спутниковым каналом MTA. Вы должны следить за всеми программами халифа времени. Те, кто постоянно смотрит MTA, пишут мне, что их вера и убежденность увеличилась. Одним словом, это является большим средством, с помощью которого каждый мусульманин Ахмади сможет обрести пользу. Обращая наше внимание к чувству любви между собой, к сочувствию и к соблюдению взаимных прав, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: истина заключается в том, что не все члены общины стоят на одном уровне. Разве все зерна пшеницы прорастают одинаково? Есть множество зерен, которые погибают. Есть множество зерен, которые были склеваны воробьями. Есть множество зерен, которые по какой-то причине не плодоносят.
Однако никто не в силах уничтожить те зерна, которые приносят плоды. Община, созданная ради Всевышнего Аллаха, подобна посеву. Поэтому ее развитие будет соответствовать этому правилу. По этой причине вы должны обрести привычку помогать своим братьям. Вы должны придавать им силы. Будет нехорошо, если среди двух братьев один умеет плавать, а другой нет. Разве не обязан умеющий плавать помочь другому человеку, когда тот тонет? Он обязан спасти его от смерти. Поэтому в Священном Коране изрекается: «И помогайте друг другу в благочестии и богобоязненности». Следует нести бремя своих слабых братьев. Следует помогать им в их вере, поступках и финансовых недостатках. Следует лечить их физические недостатки. Ни одна община не может быть общиной до тех пор, пока имущие люди не станут помогать неимущим людям. Это будет происходить путем сокрытия их недостатков. Сподвижникам наказывалось, чтобы они не обращали внимания на недостатки новообращенных мусульман. Среди вас тоже имеются такие слабые люди. Старшие обязательно должны слушать младших. Они должны относиться к ним с любовью и мягкостью. Посмотрите, ведь не может считаться общиной та община, в которой одни едят мясо других. Та община, в которой собирается 4 человека и начинает жаловаться на своего бедного брата и рассказывать о его недостатках. Они смотрят с презрением на своих бедных братьев. Такого не должно быть. Напротив, ваши собрания должны придавать вам силу и единство. Посредством этого вы обретете любовь и благословение. Я вижу, что разногласие возникает по причине незначительных вещей. Это приводит к тому, что наши противники, которые все время ищут наши недостатки, публикуют эти незначительные вещи в газетах, чрезмерно раздувая их. Таким образом, они вводят народ в заблуждение. Они говорят людям: смотрите, ведь у них есть недостатки. Обычно люди не узнают об этом сами. И в итоге они попадают в заблуждение. Затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: если бы среди нас не было недостатков, они бы не осмелились публиковать такие новости в своих газетах. Они не смогли бы ввести людей в заблуждение. Почему вы не поступаете с целью расширить ваши нравственные силы? Это произойдет только в том случае, если вы будете иметь общее сочувствие, любовь, прощение и милосердие. Если вы предпочтете такой обычай, как милосердие, сочувствие и сокрытие недостатков других людей. Вы не должны быть строгими относительно незначительных ошибок, которые ломают сердца людей и приводят их к печали. Сейчас распространились удивительные традиции. Даже супруги не скрывают недостатки друг друга. Для этого они записывают свои разговоры. Затем, наставляя нас относительно братства и сочувствия, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: наша община не будет расти,
пока не достигнет необходимой степени взаимного сочувствия. Тот, кто обладает силой, должен проявлять любовь к слабым людям. Я слышу, что некоторые люди поступают безнравственно в отношении того, кто допускает ошибку. Они даже ненавидят его и проявляют отвращение по отношению к нему. Напротив, им было бы необходимо возносить мольбы за него. Они должны проявлять любовь и мягкость по отношению к нему. Вместо того, чтобы таить зло против него, они должны были разъяснить ему это с точки зрения нравственности. Если человек не прощает и не оказывает сочувствия, дело постепенно примет нехороший оборот, и в итоге все может плохо закончиться. Это не по нраву Всевышнему Аллаху. Община состоится в том случае, если люди будут проявлять сочувствие друг другу и будут устаивать взаимные ошибки. Если они достигнут такого состояния, они станут органом одного тела. Они будут любить друг друга больше, чем своих братьев. К примеру, если сын кого-либо совершает ошибку, он утаивает ее и наедине указывает ему на его ошибку. Однако он не утаивает ошибку своего брата и всем рассказывает о ней. Никто не будет выставлять публично ошибки своих сыновей и близких. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: Всевышний Аллах сделал вас братьями. Разве братья имеют такое право в отношении друг друга? Мирские братья никогда не перестают быть братьями друг другу. Я вижу, что Мирза Низамуддин ведет жизнь, полную вседозволенности. Тем не менее, когда у них возникает трудная ситуация, все три брата объединяются, не обращая внимания на свою бедность. Мирза Низамуддин был противником Хазрата обетованного Мессии мир ему, будучи одним из его родственников. Все три брата были нерелигиозными людьми. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: иногда человек учится у животных, обезьян или собак. Если у вас есть внутренние разногласия, то это не благословенный путь. Всевышний Аллах напоминал сподвижникам, что их братство является его благом. Всевышний Аллах сказал, что они не обрели бы того братства, которое они обрели посредством посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даже если ради этого им пришлось бы потратить горы золота. По этому же подобию Всевышний Аллах установил эту вереницу. Он установил такое же братство в среде этого движения. Я возлагаю большие надежды на Всевышнего Аллаха. Он обещал мне и делающий тех, которые последовали за тобой, выше тех, которые не уверовали до Дня Воскресения. Однако эти дни являются днями испытания и слабости. Те времена также были днями слабости, как и сейчас, и особенно в Пакистане мусульмане Ахмади должны предпринимать все меры предосторожности, поскольку законодательные и административные органы активно работают против них. Поэтому в такие дни они должны изменить свое духовное состояние. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: они дают возможность исправления каждому человеку. Смотрите, ведь жалоба друг на друга, причинение боли и печали друг другу, презрение слабых и бедных людей
является большим грехом. Сейчас вы установили новое братство. Все ваши предыдущие связи уже разорваны. Всевышний Аллах создал этот новый народ. К нему присоединились бедные и богатые, дети и старики, то есть люди всякого рода. Словом, бедные люди должны ценить богатых и уважаемых людей. Богатые люди, в свою очередь, должны помогать бедным людям. Они не должны смотреть на них презрительным взглядом, ибо они являются их братьями, несмотря на то, что их физические отцы разные. Ваш духовный отец един. Вы являетесь ветвями одного дерева. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, ради нашего исправления, наставлял нас вновь и вновь читать свою книгу «Кашти Нух. Ноев ковчег». Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: «Я вновь и вновь говорю своей общине о том, что они ни в коем случае не должны уповать на свой обет верности. Вы не обретете спасения, пока не познаете истину своего обета верности. Тот, кто доволен лишь скорлупой, будет лишен ядра. Если мюрид не действует сам, святость его пира не принесет ему никакой пользы. Если лекарь напишет рецепт своему больному, а он положит его на полку, он не получит никакой пользы от этого, ибо пользу обретает только тот, кто незамедлительно поступает согласно этому рецепту. Таковым является и состояние духовно больного человека. Если вы, услышав наставление, не поступаете согласно нему, то это будет для вас бесполезным, поскольку пользу обретает тот, кто поступает согласно наставлению. Далее Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: однако он этого не делает. Вновь и вновь изучайте книгу «Кашти Нух». Приведите себя в соответствие с учением этой книги. Воистину, преуспел тот, кто очистил ее, душу. Тысячи воров, прелюбодеев, порочных людей, пьяниц, грабителей притязают на то, что являются последователями святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но являются ли они такими в действительности? Никак нет. Членами уммы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, являются те, кто полностью поступает согласно его учению. Затем, обращая наше внимание к тому, чтобы организовать в общине чтение этой книги, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: «Все свое учение я изложил в книге «Кашти Нух». Каждый человек должен быть осведомлен в этом. В каждом городе следует провести собрание и прочитать эту книгу вслух. Эту книгу следует посылать активным людям, у которых есть время. Они должны прочитать ее вслух и перед другими людьми. Если вы раздадите ее всем, то ее 50-тысячного тиража не хватит на всех. Таким образом, эта книга будет распространена, и мы обретем то единство, которое мы желаем создать в нашей общине. Одним словом, следует организовать в общине чтение и изучение этой книги вслух. Также необходимо организовать чтение этой книги и по МТА. Каждый из вас должен сделать это частью своей жизни. Каждый из вас должен прочитать ее сам и поступать согласно ее учению. Разъясняя признак истинного мусульманина Ахмади и о том, что следует остерегаться зла, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек:
Сейчас вы должны быть заняты вознесением молитв, вымаливанием прощения, поклонением, очищением своей души. Вы должны стать достойными своего обращения ко Всевышнему Аллаху и обретения той милости, которую Он обещал, несмотря на то, что Всевышний Аллах не спаслал в отношении меня великие обещания и пророчества. Мы убеждены в том, что они будут обязательно исполнены. Однако вы не должны быть высокомерны по этой причине. Остерегайтесь всех видов зависти, ненависти, враждебности, клеветы, высокомерия, заносчивости, безнравственности, как очевидной, так и скрытой, а также ленности и беззаботности. Помните, что благой исход всегда принадлежит тем, кто богобоязнен. Всевышний Аллах изрекает: «Для богобоязненных благой исход». Поэтому проявляйте беспокойство о том, чтобы стать богобоязненными. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью стать истинными мусульманами Ахмади и поступать согласно учению Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Да станем мы из числа тех, кто выполняет свои обязанности перед Всевышним Аллахом, и из тех, кто обретает Его довольство. Пусть будет так, чтобы мы стали из числа тех, кто исправляет себя, умножает свое знание и выполняет свои обязанности по отношению к людям. Как я уже говорил, в эти дни состояние Пакистана является нехорошим, поэтому молитесь за Пакистан. Пакистанцы должны молиться как за себя, так и за Пакистан. Пусть Всевышний Аллах сохранит их от всякого зла. Внутри Пакистана вновь началась смута из-за так называемых богословов. Пусть Всевышний Аллах сохранит Пакистан от их зла. В общем, молитесь за весь мир, который ускоренно движется к войне. Россия и США готовятся к ней. Утверждается о том, что они желают защитить права притесненных народов. В действительности, они хотят показать друг другу свои силы. Они желают уничтожения мусульманских стран под видом защиты притесненных народов. Пусть Всевышний Аллах даст разум мусульманам, чтобы они сами решали свои проблемы, вместо того, чтобы ждать помощи от других. Пусть будет так, чтобы правительства соблюдали права своих народов, и народы соблюдали права своих правительств. Пусть Всевышний Аллах накажет тех экстремистов, которые совершают свои порочные действия, прикрываясь исламом. Пусть Всевышний Аллах одарит разумом и рассудком мусульман. Пусть будет так, чтобы они признали имама времени, поскольку без этого принятия нет спасения. В этом и заключается их спасение. Пусть Всевышний Аллах одарит их всех разумом, чтобы вместо того, чтобы стать участниками жестокости, они распространяли истинное учение ислама о любви, братстве и сочувствии. Пусть будет так, чтобы они стали из числа тех, кто выполняет свои обязанности перед Всевышним Аллахом. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر